Эх, на самокате теперь. Поехал он. А, куда я поехал? Костерево, да. Так, что-то у нас этот шланг выпал. Ну, сейчас мы остановимся. Вот из Сушнева выезжаем. Ха, прикольно. Так, ну что, с горочки-то он едет, что ли? Ой. Открывал, не закрыл, что ли? Это? Вот это вот трос. А, едет 23, 24. Так, был 230, проехал километр, ну где-то полтора, да. А, сейчас до станции Волдна, обратно хочу на самокате с Костерева. Сейчас пока на электричку, тут одну остановку. Да, за продуктами пятерочку. И обратно с рюкзаком груженный. Посмотрим. Ну, я чуть-чуть похудевший, так что, наверное, меньше 90, если 10 возьму. Сотку как раз он тянет. Вот 24 даже едет. По-моему, 21-22 ездил. Ну, тут из горочки, ну, короче, да, мотает он изрядно. Это не на велосипеде. Одной рукой с ним тяжеловато. Надо было на грудь крепление брать. Вот домой поедем взять завтра. Посмотрим. Да, сегодня вторник. То самое 3 сентября. То есть календарь переворачиваем. 3 сентября, все дела. Поехали по Костерево и потом домой. Ух, против ветра под 30-очку. Но надо аккуратней, конечно, со съемками. Ну вот, собственно, уже и прибыл я. Вот тут велик куча стоит. Да, включим мы заезд, настраиваю тут. Вот начал я. Вот тут мебель сам, он пятерочка закупился. Поедем, посчитаем, сколько вот 20 метров проехал. Что-то релайф не хочет. Сделаем заезд, строить, типа я на велике. Да, дорога тут местами не очень, но я как бы это... Так, куда я еду? Мне, наверное, налево. Ну да, и на шоссе Нижнего Костерева. Сейчас тут проедут. Ну, подождем. Нам не успеху. Как всегда, когда едешь и машина всем надо, то тут пакет болтаться. Не все увезло в рюкзак. Но ничего страшного. Короче, съемки экстремальные, так что сильно гнать не будем, пока на второй. Там посмотрим, как что на трассе. Пакет. И воды забыл купить, попить. Ну ладно, что, и педали крутить. Там в Волдна заеду, купить как раз. Что отсюда-то лишний груз, и так он в рюкзаке дофига целый. Все, едем по Костереву до дома, до Сушного.
трассе, посмотрим, как он. Полчаса меня выдержит, 40 минут. Сколько тут? 14 километров. 4 проехал. Еще 14 проедет, если то хорошо. А так пешком будет. Ну, асфальт тут шикарный, так что нормально. Вот 30-очку идем с ветерком. Сейчас на трассе даже надо будет фонарик включить. Протер сзади такая. По хорошему асфальту он едет. Почки вот эти вот чувствуют все равно. Но он бескамерный, так что без камеры тут особо ничего не проколешься. В этом плюс. Но 8-дюймовые маленькие колесики, конечно, надо хотя бы 10, а лучше 12. Ну вот, хоть табличку сниму, что из Костерева выехал. А, тут, кстати, Липно, вот, не знаю, видно было, нет, в Липно въехал. То вечно на велике проезжал, я теперь запомнил. Ну ладно, он автобус. Не, съемки лучше вести на второй скорости. Не так ветер и вообще ехать. 20-очку, 23 нормально. Он сейчас велосипедиста догоним, обгоним. Тут к трассе. Так, выезжаю на трассу, надо свет включить. Сейчас вот я это, наверное, не сниму, потому что неудобно. Да, я все как вперед и на велике крутить. Ну, короче, вот кнопка. Сейчас. Короче, я ее нажал. Поеду со света. Все тут Липно. Так, можно притопить на трассе на третью. Если что, на вторую буду. Говорят, греется. Но сейчас уже часа 3 дня, сейчас уж так не будет греться. Да и с горочки дам отдохнуть. А горку можно на второй. Посмотрим. Полетели. Да, тут вообще можно лайвом снимать. Все, я вроде приловчился, а то тоже на самокате-то непривычно. Пока равновесие это не на велосипеде. Он 27, он так до 25 в горочку скидывал на максималке. Ну тут на кукушке, на поворот. Сейчас тут указатели будут. Да, в горочку он не так тянет. Хорошо тут тенечек уже от деревьев. Уже 2 сентября, не так? Летом жарко, прохладненько. Вот до Владимира 37, ну да, где-то почти как от дома у меня. Ну там от Сушина 1. Сейчас, да что тут как раз сейчас до Булгина, поворот также 5. И тут где-то до поворота 5, наверное, уж проехал половину. Сюда, наверное, десятка. Какой десятка? Меньше, 14 до дома. 3, 4, 7 где-то. 3 километра и там 3 сейчас. Пекша и привет. 2 заправки. Уже наши. А вот так вот можно 2 руками камеру держать. Ну, облокотился. У меня что-то сиденье спускается. Ну ладно. Зато пониже буду хоть. Посадка, а то прям ноги так высоко. Вот здесь вот, конечно, да, ямки бывают. И там на мосту. Еще тут можно давать отдыхать, по инерции ехать. Даже, наверное, на второй. Еще на третий. Сейчас вот до Пекши, да, разгонимся, а дальше он сам. Все, вот в Пекше, там он уже почти поворот виден там после спуска на заправке. И а там уже по лесу попроще. Ну, в горочке он сам шел по 30, тут практически 24, 25 останавливается. Нормально. Пекшу пролетел. Вот там металлическая гремела, надеюсь, не от меня возьмут. Там проехать, тут куча есть, если мост. Короче, все, вот на поворот. Да, тут еще хватает ремонта. А то подскакивал. Когда не надо тормозит, когда надо чуть затормозит. Короче, заряда еще хватает, да, тут я вот 10 километров проехал, наверное.
А, ну, сейчас 10, да, еще было 14. Так, немножко откусил, конечно. Пару палок, там из 7, что ли, или сколько. Ну, все, тут уже по лесу сейчас проще. Да, на третьем здорово гонит. С горочки отдохнул, подостыл. А по лесу тут нормально будет. Поехали. Да, прям хочется побыстрее, под 50. Все, в Болдин уезжаю. Ну и так нормально. На велосипеде 30-ку не всегда топишь. Но в основном 25-27, да, по трассе и бывает по 30 частенько. А вот Страу сейчас посмотрим, что там насчитает. Сейчас еще в магазин заеду. За водичкой. Какую еще бутылку возьму. Вообще рюкзак бы на руль повесить. Что-то мне тяжеловато как-то. О, 24,4 средняя, однако. Всего полчаса ехал. Ну, такой 25 минут. Точнее, 10 километров, да. Еще вот до дома. Ну, что-то я включил, считаю, от пятерочки. Там от станции еще, наверное, сколько-то. А здесь мы посмотрим. Было 230 выехал, вот 245, 15 уже так-то за сегодня. И сколько тут? Одна палка только шла. Раз, два, три, еще 4. Но я что-то сомневаюсь, что пятая часть, 15 на 5, 75 километров. Что... Короче, посмотрим. Сейчас двигаем дальше. Ух, тут по лесу-то уже прохладненько. А, только камера горячая нагрелась. А так, с ветерком можно уже и эту, как и ветровочку одевать. Да, время только 4 час, а тут уже так солнышко садится. Послеобеденно. Да, я все с этим, наверное, с какого? С включенным светом еду. Кстати, ну и ладно. Я с трассы не выключал, сейчас выключу. Тоже видно зато меня хоть. А то из-за угла выскакиваешь. Да, тут асфальт не очень. Тут, в принципе, на второй 20-ку. По трассе-то 30 нормально. Поэтому и средняя. Но там тоже по Костерёву не сильно ехал. Поэтому и средняя 24 была и 4. Ну, в горку еще там туда-сюда. Пойдет. Зато быстренько, за полчасика, за 35 минут. Что тут? Ну, я, в принципе, ехал 40 сколько тогда. На велике чуть побольше, конечно. Тут рядом что. От пятерочки, да, наверное, 13-14 от станции был, мы тогда ехали. А от пятерочки, верно, где вот это, там еще поближе. Ну, не километр, наверное, может, чуть меньше, но типа того. Вот здесь вот на солнышке потеплее, на такой вот, как сказать, полянке. Такой неглухой лес. Кстати, змей что-то нет сегодня. Вчера были, я ехал. Это все, наверное, ночь холодная, а сейчас сегодня теплая, а потом что-то 7 градусов ночью, 9, 7 даже под утро. Через 2 дня днем 23, сейчас 27, что-то 29, а там 23 уже. Это так. Футболки днем, а так ветровочки тоже особо не спотеешь, если на самокате по лесу-то. А, тут пока все дырки объедешь, но так что-то вот накидали асфальт. Щебенки. Ну, еще тут мотается у меня рюкзак, он висит, повесил. Поэтому и пакет тут, все на руле нафиг. Че мучился, ехал, можно было так и по трассе, ну ладно. Спину разгрузил, вперед заодно равномерно, на колеса нагрузка, а то назад все. А так, кое-что наперед. Все, считай, приехал, там потом километраж будет стало. Около дома сейчас остановлю, смотрю. Ну, заехал тут, лес еще, пит-стоп, так сказать. Ну вот все, 36 минут, 22,5 в итоге. Да, 14 километров даже нет, 13,57. А на самокате, ну, я что-то выключил его зачем-то. Сейчас включим.
248, было 230. 18 проехал, вот 2 палки. Да, получается, 3 осталось. Ну, почти половина. Ну да, где-то 30-ку. Туда-сюда можно, наверное, съездить, как раз хватит. Если вот от магазина, считай, здесь я тоже до станции ехал, можно. До магазина обратно 28. 27 где-то будет. Как раз. Должно хватать.